Мы уже об этом говорили, что при локализации очагов хронического воспаления непосредственно в носоглотке и верхних дыхательных путях возможны и усиливаться даже, появляются дополнительные симптомы, которые вначале выглядят как просто храп, а затем как ночные перерывы дыхания. И исследователи выявили, что ответственными паразитами за формирование храпа это прежде всего вирус Эпштейн-Бар, вирус папилломатоза и аденовирусы. Все три вируса относятся к группе медленных вирусов, то есть вирусов, постоянно склонных к персистированию в организме. Если не провести соответствующие программы, их не удастся изгнать из организма, и они склонны постоянно вызывать обострение носоглоточных и прочих локализаций хронической вирусной инфекции. Как правило, естественно, вирусы, никакого конфликта с паразитами других групп не возникает и поддерживают вот эту ассоциацию из трех вирусов, ответственных за храп, конечно, и такие хорошо известные паразиты класса бактерий, как стрептококки, и в последнее время, к сожалению, ассоциация паразитов, простейших, которые поддерживают воспалительный процесс в бронхолегочном аппарате. Это гистоплазма и в том числе и более простой вариант хламидия.